अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन वइज़ यरफ़अु इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैति वइस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लका
ومن ذرياتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. इन आयात का तर्जुमा है, और जब इब्राहीम उस ख़ास घर की बुनियादों को उस्तवार कर रहा था और इस्माइल भी ये दुआ करते हुए कि ऐ हमारे रब हमारी तरफ से कबूल कर ले. И вспомни, когда Авраам и Исмаил возводили основы дома, молясь: «О Владыка наш, прими от нас воистину, Ты и есть всеслышащий, всезнающий. О Владыка наш, и сделай нас обоих покорными Тебе, и из потомства нашего создай общину, покорную Тебе, и научи нас обрядам богослужения и жертвоприношения, и обратись к нам, принимая покаяние наше. Воистину Ты и есть принимающий покаяние, милосердный». Сура Аль-Бакара, аяты 128-129. Альхамдулилля, сегодня Ахмадийская мусульманская община получила возможность открыть вторую мечеть в Испании. Примерно 7 лет назад в мечети Башарат города Пайдарабад я обратил внимание членов на важность строительства новых мечетей, говорит Хузур. И тогда было принято решение построить мечеть в Валенсии. В этой провинции живет примерно 130 мусульман Ахмади, а в других местах их живет больше, но после строительства мечети Башарат было важно построить мечеть именно в этой провинции. Было важно построить мечеть именно в этой провинции в связи с ее исторической важностью. Ахмадийская мусульманская община получила возможность построить эту мечеть более чем 30 лет после мечети Башарат. И за это время многие мусульмане стали приезжать в эту страну, и они тоже стали строить мечети. Но тем не менее, этот путь к строительству мечети был открыт благодаря строительству мечети Башарат. Всевышний Аллах даровал Ахмадийской мусульманской общине построить первую за 700 лет мечеть в Испании. Перед тем, как рассказать об этом важном историческом событии, говорит Хузур, я хочу сказать вам, что в этом районе Испании в настоящее время живет около 1 миллиона мусульман. И по прогнозам в 2030 году это количество мусульман увеличится до 2 миллионов. Количество мусульман 30 лет назад составляло всего несколько тысяч, а в настоящее время их количество увеличилось до 1 миллиона. И многие из них приехали из-за рубежа, большинство из них приехали из стран Северной Африки, Марокко и других. Но среди местных жителей тоже есть люди, которые сохранили свой ислам, хотя их и принуждали становиться христианами. И тысячи людей, которых
насильно сделали христианами, снова стали мусульманами. या उनके बच्चे ईसाई बनाए गए। Поэтому बस ислам возвращается в Испанию. वो इस्लाम दोबारा नजर आता है और इसकी और अल्लाह के फजल से काफ़ी तादाद में नजर आते हैं मुसलमान। लेकिन जैसा कि मैंने कहा, И по милости Всевышнего Аллаха, इब्तिदा здесь находится достаточно большое количество мусульман. हकीकी इस्लाम Но, как я уже сказал, говорит Хузур, этот процесс जब начался посредством Ахмадийской общины. गुलाम अपनी अहमियत को समझते हुए इसकी तरफ तवज्जो करेंगे और इस्लाम के Но истинный ислам здесь можно будет увидеть тогда, फर्द तक когда слуги Мессии Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, понимая свою значимость, बाज़ लोग уделят этому особое внимание मायूस सोचने и будут стараться донести прекрасную весть ислама до каждого человека в Испании. किस तरह हम हर एक को Возможно, кто-то из вас скажет, पहुंचा सकते हैं। количество мусульман Ахмади здесь очень маленькое. अज़्म Как мы сможем донести весть ислама до каждого человека? जिस तादाद में है वही एक अच्छे हिस्से तक पैगाम अहमदियत और हकीकी इस्लाम पहुंचा सकती है। Если вы проявите решительность इसके लिए и приложите большие усилия, то посредством даже этого небольшого количества мусульман Ахмади можно донести весть Ахмадията, истинного ислама, до большого количества жителей этого района. Несмотря на то, что я несколько раз говорил об этом, но не было составлено никакого плана и не были приложены усилия, и поэтому мы не достигли той цели, которую мы могли достигнуть. Община Испании не выполнила того, что планировал центр общины, я и четвертый халиф обетованного Мессии, рахималлаху тааля. Мечеть Башарат находится на автомагистрали, и она видна всем людям, которые едут в Кордову. Если бы вы захотели и искали возможности для того, чтобы познакомить людей с общиной, то вы могли бы познакомить с ней многих людей. Некоторые хорошо работающие общины, несмотря на свою малочисленность, познакомились с общиной многих людей посредством распространения информационных листов, и они донесли до многих людей информацию об общине и исламе. В своих отчетах вы пишете, что для того, чтобы увидеть мечеть Пайдарабада, люди приезжают как индивидуально, так и в составе делегаций. Если бы вы работали с большим желанием и энтузиазмом, то благодаря этой мечети мы могли бы познакомить с истинным исламом во много раз большее количество людей этого района. Если другие мусульманские течения, которые не имеют хорошо организованную систему, могут вернуть в ислам около 20 тысяч людей, предки которых были мусульманами и насильно были обращены в христианство, то почему наше проповедование истинного ислама не приводит большое количество людей в лоно истинного ислама? Мы открыли дорогу возвращению ислама в Испанию, но сами не воспользовались этой возможностью. Ею воспользовались другие течения. Но еще есть время для того, чтобы каждый мусульманин Ахмади, живущий в Испании, и служители общины осознали свои обязанности и поставили перед собой цель и приложили усилия для ее достижения. Истинный и красивый ислам, который мы представляем, сегодня привлекает к себе внимание всего мира. Нам необходимо рассказать тем людям, предки которых были насильно обращены в христианство, что наступило время для того, чтобы отплатить за унижение своих предков. Но
это должно происходить непосредством насилия и притеснений. जिन लोगों ने किया शायद उनकी तालीम हो इस्लाम Суть исламского учения состоит в том, что в религии нет принуждения. इस्लाम ये कहता है Если ваши предки были подвергнуты принуждению изменения веры, то это сделали те люди, которые имели такое вероубеждение, но это не является исламским учением. Учение ислама не говорит о том, что надо отомстить кому-то угнетением. Всевышний Аллах говорит: मतलब इंसाफ करो वो तकवा के ज्यादा करीब है और अल्लाह का तकवा इख्तियार करो तकवा ही तुम्हें खुदा ताला की का कुर्ब दिलाएगा क्योंकि अल्लाह ताला «И пусть не склоняет вас ненависть людей к тому, чтобы поступали вы несправедливо. Будьте справедливы, это ближе к богобоязненности, и бойтесь Аллаха». सुनने का तो सवाल नहीं यहाँ Сура Аль-Маида, аят 9. Всевышний Аллах любит богобоязненных людей. ये पैगाम मोहब्बत और प्यार И здесь не идет речь о вражде, बस а напротив, речь идет о том, чтобы донести весть любви до своих людей. इख्तियार करो और फिर बदले इस तरह लो कि इस खूबसूरत तालीम से यहाँ के हर शख्स का दिल Поэтому нам следует им сказать, чтобы они приняли прекрасное учение ислама या लालच и затем отплатили за унижение своих предков таким образом, чтобы привлечь сердце каждого человека к этому прекрасному учению. शरीक बनने की तालीम दी गई थी Тех людей, сердец которых насильно была извлечена любовь к пречистой калиме «Ля иляха илляллах Мухаммад Расулуллах», и им насильно навязали учение, приобщающее сотоварищей ко Всевышнему Аллаху, चीज पर हावी है создавайте в сердцах этих людей любовь к единому Богу и Мухаммаду, посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. है Любовь к тому Богу, милость которого объемлет каждую вещь, इस्लाम का पैगाम पहुंचा и любовь к тому посланнику, который является милостью для всех миров. भी खोज लगाएं और फिर Словом, нашей обязанностью является проповедование и донесение вести ислама नए सिरे से पैदा कर до всех людей, उनको कामयाब и поиск тех людей, जैसा कि मैंने कहा कि वलेंशिया की तारीख предки которых насильно были обращены в христианство, чтобы, создавая в их сердцах любовь к своей первоначальной религии, сделать их успешными проповедниками. बादशाह और मलका ने जबरदस्ती Как я уже сказал, говорит Хузур, я решил построить здесь мечеть из-за исторической важности Валенсии, बावजूद मुसलमानों के साथ बसलूकी के поскольку король и королева были угнетателями. रस्म रिवाज Они начали насильно обращать мусульман в христианство. Но Валенсия была такой провинцией, жители которой, несмотря на то, что к ним относились очень плохо, продолжали говорить на арабском языке и следовать исламской традиции उसको कायम रखे и совершать свои поклонения Аллаху. में मुसलमान ग्रुप की सूरत में तो रहते थे लेकिन В то время как в других районах Испании इजहार नहीं करते थे мусульмане жили इस्लाम खुलकर उनसे разрозненными группами и не могли открыто исповедовать ислам. में उस वक्त के बादशाह ने По этой причине в начале 17 века король Испании того времени इनसे निकालने की मुहिम начал शुरू की изгонять सबसे पहले वलेंसिया का из Испании мусульман, किया यहाँ и те семьи, которые раньше были мусульманскими, насильно обращать в христианство. जैसा कि मैंने कहा मुसलमान अपने दीन पर कायम रहते हुए उस पर अमल कर रहे थे И в первую очередь он начал это изгнание мусульман в Валенсии, करने की कोशिश करते थे потому что, как я уже сказал, говорит Хузур, здесь мусульмане продолжали придерживаться своей религии मुसलमानों की हालत или старались это делать до такой степени, насколько они могли это делать. आहिस्ता आहिस्ता बड़े शहरों से निकाल कर इर्द गिर्द के इलाकों में शहरों के बसा दिया गया था Финансовое положение мусульман в то время было очень слабым, и их стали потихонечку изгонять из этих городов и расселять в других городах и районах. बहरहाल मुख्तलिफ किस्म की फौजें यहाँ आती रहीं इटली Они владели самым простым имуществом, и среди них была распространена бедность, के मुताबिक но, несмотря на все это, они сохраняли свои связи с исламом. जुल्मों के बाद Сюда прибыли различные войска, включая войска из Италии, बदल कर दिया गया которые сделали мусульман целью угнетения. कर दिया गया Они долгое время притесняли мусульман,
लेकिन अपने बच्चों की तरह नहीं। И затем приняли решение взрослых людей изгнать из Испании, а детей мусульман передать христианам, जो इस्लाम से छीने गए, которые не воспитывали их в своих домах, как своих родных детей, घरों में पैदा हुए, а держали в качестве слуг и рабов. उन्हें उनकी और उनके माँ बाप की मर्जी के बगैर Тем детям, которые были вырваны из ислама и которые родились в мусульманских семьях и были мусульманами, उसके बजाय तस्लीस को मानने पर मजबूर किया गया। запретили поклоняться единому Богу вопреки их желанию и их родителей. दोबारा खुदा वाहिद की इबादत करने वाला बनाया И их और सिर्फ उन्हें принудили поверить в Троицу. वाले हर शख्स को जिससे Сегодня нашей обязанностью является сделать потомков этих людей снова поклоняющимися одному единому Богу, и не только их, но и каждого живущего здесь человека, से मोहब्बत करने वाले। которым мы испытываем любовь во имя человечности. हम उनके लिए वही Мы любим каждого жителя этой провинции, потому что мы любим все человечество. इस वजह से И благодаря любви ко всему человечеству мы желаем для них того же, чего мы желаем для себя. उनकी दुनिया और आग को संवारने वाले बनाए। И призывая их стать поклоняющимися единому Богу, इसकी कोशिश करें мы хотим, чтобы они улучшили свою жизнь в этом мире и в будущем. महफूज और कायम रखने की कोशिश की गई। И как я уже вам сказал, говорит Хузур, старайтесь это делать особенно в этой провинции, потому что здесь, в этой провинции, мусульмане старались как можно дольше исповедовать ислам и сохранить его. या मुसलमानों के Считается, что ислам исчез в Испании 700 лет назад, यकीनन но из этой провинции мусульмане были изгнаны 400 лет назад. सदियों И после этого хотели покончить с их потомством. उसका जवाल И, конечно, нет никакого сомнения в том, что здесь мусульмане долгое время правили этой страной. उससे भी Но их упадок начался из-за их жадности и их заговоров друг против друга. खलीफा या बादशाह ने И они не проявили преданности к так называемому кордовскому халифату. और उमरा जो थे И халиф тоже не выполнял своих обязанностей. अपने हर एक ने अपनी Не выполняли свои обязанности и приближенные к халифу, и его служители. स्टेडियम की मस्जिद बनाकर И каждый из них करने की कोशिश की गई। стал строить свою отдельную мечеть नतीजा и устанавливать свою власть. रोजाना कामों का निकलता है वो निकला। Итогом всего этого было то, что обычно появляется в результате таких эгоистичных हजरत सल्लल्लाहु дел. अलैहि वसल्लम के Но теперь с приходом रास्ता के बाद Мессии Мухаммада, являющегося печатью халифов, खिलाफत का निजाम जारी है। इनके मानने и वालों после халифата के праведных халифов, इस खोई हुई साख को тем истинным знаменосцем ислама, после которого продолжается система халифата. बल्कि दुनिया को И сейчас обязанностью его последователей является снова восстановить в этой стране честь ислама, हकीकत которая была здесь утрачена, и осветить мир истинной пречистой калимы «Ля иляха илля Мухаммад Расулуллах». अपनी मस्जिद बनाने की तौफीक अता फरमाई है। जगह भी अल्लाह ताला के फजल से बड़ी मौका मिली है। Всевышний Аллах даровал वैसे नजर आता нам возможность построить свою мечеть в этом районе, и по милости Всевышнего Аллаха мы нашли очень хорошее место для этой мечети. इलाका है ये। И она также расположена рядом с автомагистралью. अल्लाह ताला ने हमसाये की भी अच्छी ताकत Она находится в новом районе города. Здесь живут хорошие люди. इस मौके से हमें फायदा उठाना चाहिए। मस्जिद बना Наши соседи очень хорошие и добрые люди. И это тоже является милостью Всевышнего Аллаха. Поэтому мы должны постараться получить от этого пользу. Построив мечеть, не радуйтесь только тому, что вы построили еще одну красивую мечеть в Испании. Нам надо внимательно посмотреть на свое духовное состояние, इब्राहीम अलैहिस्सलाम посмотреть на свои поклонения и посмотреть на выполнение нами своих обязанностей. तामीर के बाद В аятах, которые я прочитал, говорит Хузур, Хазрат Ибрахим, алейхиссалам, и Хазрат Исмаил, алейхиссалам, और साथ ही после строительства дома Аллаха научили нас очень красивому проявлению
благодарности Всевышнему Аллаху за строительство мечети. И вместе с этим они обратили наше внимание к мольбам, возносимым ко Всевышнему Аллаху. И мы нуждаемся в глубоких размышлениях над этим, чтобы в наших потомках поколение за поколением рождались люди, выполняющие свои обязанности перед Домом Аллаха. Всевышний Аллах говорит, что когда они возводили стены Каабы, они произносили молитву. «О Владыка наш, прими это от нас, воистину Ты и есть всеслышащий и всезнающий». Посланники Всевышнего Аллаха ближе всех других людей ко Всевышнему Аллаху. Эти два посланника Аллаха годами приносили пожертвования, жертвовал отец, жертвовал сын, жена тоже жертвовала. Но никто из них не говорил: мы жертвовали так долго, а теперь мы строим этот твой дом ради тебя и выполняем твое повеление. Поэтому нашим правом является то, что ты принимал каждое наше пожертвование, и принимая его от нас, ты создавал для нас облегчение и удобство. В Ахмадийской общине нет такой традиции, но в других общинах существует традиция, что, совершая маленькое пожертвование, старается объявить о нем. Пожертвовав 1, 2 или 3, 4 рупии, они хотят, чтобы об этом объявили в мечетях. А если кто-то совершает большое пожертвование, то он очень гордится этим. Но тот пример, который показал нам Всевышний Аллах посредством этих двух посланников, состоит в том, что сын был готов пожертвовать собой ради Всевышнего Аллаха, а отец был готов пожертвовать своим сыном ради Всевышнего Аллаха. И это произошло тогда, когда его сын был еще маленьким, и он родился у него в пожилом возрасте. Уровень жертвенности Хазрата Ибрахима алейхиссалам был также высоким, когда он оставил свою жену и сына на долгое время в пустыне, где была большая вероятность того, что от голода и жажды они могли лишиться жизни. И затем наступает время, когда Всевышний Аллах принимает жертвы сына и жены Ибрахима алейхиссалам. Если у них не было ничего для пропитания, то Аллах даровал им средства пропитания. И затем по повелению Всевышнего Аллаха начинается построение Каабы, Дома Аллаха. И ее строят эти два человека, которые обещают Аллаху, что после завершения строительства Дома Аллаха все дороги обратно для них уже будут закрыты. И теперь нашей целью является заселить Дом Всевышнего Аллаха. То есть заселить его теми людьми, которые будут верующими и добрыми людьми, и людьми, поминающими Всевышнего Аллаха, людьми, выполняющими свой долг поклонения Ему, которые доведут свое поклонение до вершины поклонений. Вот такими были эти люди, которые по повелению Всевышнего Аллаха строили Дом Всевышнего Аллаха. И состояние их искренности и любви ко Всевышнему Аллаху было таким, что они произносили мольбу: «О Аллах, прими наши пожертвования, оказывая нам свою милость, и их принятие сделает нас еще ближе к Тебе». Вот это и есть урок жертвенности. Искренне поклоняясь Всевышнему Аллаху, просить у Него принятия пожертвований, взывая к Нему с мольбами.
И мы должны постоянно помнить этот принцип принятия пожертвований. И сегодня эта мысль и мольбы Хазрата Ибрахима, Хазрата Исмаила, алейхиссалам, обращают наше внимание к этому принципу. Мы, являющиеся последователями Ибрахима, алейхиссалам, Ибрахима нашего времени, которому Всевышний Аллах, благодаря его полному повиновению святому пророку, саллаллаху алейхи вассалям, даровал ему эту честь, сделав его Ибрахимом нашего времени, который заново возродил основные принципы религии. И мы ежедневно являемся свидетелями того, что он возродил религию таким образом, что тот, кто правильно следует этим принципам, духовно преображается. Он показал красоту и величие ислама таким прекрасным образом, что даже не мусульмане стали говорить: если тот образ ислама, который вы представляете, и есть истинный ислам, то мы берем обратно свои слова, которые мы произнесли против ислама. И сегодня посредством этого Ибрахима выполняются цели построения Каабы, дома Аллаха. И свет красивого учения ислама освещает мир. И каждая построенная нами мечеть свидетельствует о том, что мы стараемся достичь этой цели, и сегодня эта построенная нами мечеть, которую мы назвали Байтур-Рахман, тоже свидетельствует и показывает, что мы прилагаем усилия для достижения этой цели. Словом, эта мечеть обращает наше внимание на необходимость достижения цели ее строительства, искренне поклоняясь Всевышнему Аллаху, а также обращает наше внимание на то, что мы можем достигнуть своих целей, только выполняя свои обещания и обязанности. И мы объявляем: о Мессия Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, искренне и самозабвенно любящий святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям, мы дали тебе обет о том, что мы будем отдавать предпочтение религии перед миром и будем распространять единобожие в мире, и построение этой мечети послужит тому, что внимание мира будет обращено к исламу, и откроются новые пути для проповедования, и нашей самой первой обязанностью станет, используя все свои способности, восстановление единобожия и приведение жителей этой страны под духовное знамя святого пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Иншаллах. О Бог, всеслышащий, о всезнающий, услышь наши мольбы и даруй нам возможность выполнять свои обязанности. И сделай эту мечеть, которая построена по примеру строительства Твоего дома, средством достижения тех же целей, которые являлись целями построения Твоего дома. Ты всезнающий, Ты знаешь наши слабости и наше незнание, поэтому прими наши мольбы и, не обращая внимания на наше незнание, сделай нас выполняющими цели строительства этой мечети. Красота мечети и ее расширение поможет нам тогда, когда мы будем прилагать усилия для достижения цели ее строительства. И там, где мы будем выполнять свою обязанность по отношению к мечети, оживляя ее, там мы станем выполняющими свои обязанности по отношению ко Всевышнему Аллаху и по отношению к людям, для того, чтобы мы стали распространяющими любовь и братство между людьми, показывая примеры истинного ислама, чтобы внимание людей обратилось к нам. И мир постарался понять прекрасное учение ислама. О Аллах, Ты всеслышащий, услышь нашу мольбу, и больше внешней красоты мечети покажи красоту духа молящихся в этой мечети.
На самом деле красота духа, молящихся в этой мечети, является истинной сутью красоты мечети. И если мы обретаем этот истинный дух красоты мечети, то мы становимся достигшими той цели, ради которой строилась эта мечеть. Как я уже сказал, говорит Хузур, когда мусульмане долгие годы правили здесь, они построили очень большие и красивые мечети. Такие, например, как мечеть в Кордове и в других местах, где жили мусульмане, такие как Ишбилия, Гренада и так далее. Но когда в людях, приходящих в эти мечети, исчез дух истинного исламского учения, то те места, в которых поминали единого Бога, были разрушены или стали местами поклонения многобожников. Увидев мечеть в Кордове, человек удивляется тому, насколько красиво и величественно это здание. Спустя многие столетия в ее красоте и мощи не произошло никаких изменений. Но, к сожалению, сегодня она превращена в церковь. Как я уже сказал, говорит Хузур, основным является не здание, а тот дух людей, которые посещают это здание и молятся в нем. И когда этот дух исчез в мусульманах, мечети были захвачены другими людьми. Поэтому, если мы хотим установить величие этой мечети, и мы, несомненно, установим его, то вы должны стараться установить в ней истинный дух ислама. И мы должны ради этого приложить серьезные усилия, и мы должны молиться Всевышнему Аллаху, прося Его. О Аллах, всегда создавай людей, устанавливающих дух мечети, чтобы до судного дня она оставалась центром единобожия, и из нее раздавались возгласы, прославляющие единобожие. Мы сможем достигнуть этой цели только тогда, когда наши пожертвования будут приняты Всевышним Аллахом. Затем, во втором аяте, который я прочитал в начале проповеди, говорит Хузур, мы видим, что эти святые посланники не ограничивали свои мольбы во время строительства Дома Аллаха только собой, а расширяли их до своих потомков и последующих поколений. Это и есть путь вознесения мольбы, и это и есть смысл достижения успеха и духовного развития. И если наши мысли будут такими, то, иншаллах та'аля, мы сможем достичь и успеха. И затем, произнося мольбу об установлении наших потомков на совершение добрых деяний, будет достигнута цель оживления этого Дома Аллаха. Короче говоря, если у нас будут такие мысли, то мы достигнем успехов. तो बहरहाल जो मैं कह रहा था कि ये अपनी अगर ये सोच और फिक्र हमें कायम रहेगी तो इंशाअल्लाह ताला हमारी कामयाबियां हैं। हमें ये भी दुआ भी करनी चाहिए कि अल्लाह ताला हमारी ज़ुर्रियत को भी नेकियों पर कायम रखे। Молиться о том, чтобы Всевышний Аллах установил наших потомков на совершение добрых деяний, чтобы цель оживления этого Дома Аллаха всегда достигалась. Как я уже сказал, говорит Хузур, пожертвования будут приняты только тогда, когда наши потомки будут рождаться людьми, выполняющими свои обязанности перед Аллахом и выполняющими свои обязанности перед людьми, и когда они будут поклоняющимися Всевышнему Аллаху. И они будут поклоняться Всевышнему Аллаху так, как Он желает, чтобы мы поклонялись Ему. И мы молимся со словами: «О Аллах,
बयान Ты повелел нам поклоняться и научил нас обрядам богослужения. तरीक सिखा वारेना मनासिकन और हमें अपनी बातों और कुर्बानियों Посланники произносили следующую мольбу. О Аллах, научи нас обрядам बातों और कुर्बानियों की богослужения. अल्लाह ताला की रहनुमाई से समझ आते हैं। इसकी रूह И мы тоже нуждаемся в произнесении этой мольбы. को गहराई में जाकर समझने Правда заключается в том, что понимание способа истинных пожертвований и поклонений дается только с наставлением Всевышнего Аллаха, मस्जिद में लोग и глубокое понимание духа пожертвований и поклонений यही नमाजी हैं создается в человеке только по милости Всевышнего Аллаха. И, несомненно, молитва тоже является одним из способов поклонения Всевышнему Аллаху. Люди приходят в мечеть и поклоняются Аллаху, но есть и такие молящиеся, о которых Всевышний Аллах говорит, что их молитвы будут брошены им в лица, и они станут для них причиной их гибели. Поэтому, прося Всевышнего Аллаха о Его милости, мы должны стараться совершать такие молитвы, которые будут приняты им. И мы не только должны совершать такие молитвы, но и любое наше дело, которое мы совершаем ради обретения довольства Всевышнего Аллаха, становится поклонением Всевышнему Аллаху, даже если оно относится к выполнению наших обязанностей перед людьми. Поэтому нам необходимо понять этот истинный дух поклонения Всевышнему Аллаху. И поэтому нам следует понять, что только понимая истинный дух поклонения, мы можем распространять истинный дух единобожия. И мы сможем укрепить этот истинный дух единобожия в своих потомках. И для этого мы тоже нуждаемся в таких же мольбах, страданиями и плачем, с которыми Хазрат Ибрахим, алейхиссалам, взывал к Аллаху. Мы, мусульмане Ахмади, на своих собраниях обещаем, что мы будем готовы ко всякого рода пожертвованиям ради Всевышнего Аллаха. И мы нуждаемся в том, чтобы вдохнуть дух этого обещания в своих потомков, чтобы появилось много людей, готовых совершать пожертвования ради распространения религии. Но следует помнить, что согласно изменяющимся обстоятельствам будут меняться и способы, и виды пожертвований. И это является одним из значений мольбы Арина Манасикана и научи нас обрядам богослужения. Мусульмане, которые несколько веков назад приезжали в Испанию, приезжали помогать местным мусульманам, и они совершали джихад и распространялись таким образом. Но сегодняшнее положение требует совершения пожертвований посредством приложения усилий по проповедованию и финансовых пожертвований для распространения литературы и строительства мечетей. Виды пожертвований меняются согласно обстоятельствам. Мольба Хазрата Ибрахима, алейхиссалам, Всевышнему Аллаху была о том, чтобы Аллах, согласно обстоятельствам, научил нас способам поклонения и пожертвований для обретения Его благоволения. И сохранив эту мольбу в Священном Коране, Всевышний Аллах дал нам самое важное наставление – приносить пожертвования согласно обстоятельствам и совершать такие добрые дела, которые позволяют заслужить благоволение Всевышнего Аллаха. Поэтому святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, кому-то говорил, что самым большим благодеянием является совершение молитвы тахаджуд. Кому-то, что для него самым большим благодеянием является участие в джихаде. То есть то, чего не хватает в человеке, для него является самым важным и самым значимым. И это для него является способом поклонения и совершения пожертвований согласно ситуации. Поэтому в этой мольбе об удалении всех своих слабостей и слабостей своих потомков сильно подчеркивается необходимость обретения благоволения Всевышнего Аллаха. Всегда следует помнить, что человек посредством только своих стараний не может достигнуть высокого уровня поклонения и высокого уровня жертвенности. Поэтому мы были научены мольбе
и обратись к нам, принимая покаяние наше, то есть прими наши добрые деяния и сделай так, чтобы вслед за одним добрым деянием появились и другие добрые деяния, и вслед за одним пожертвованием появились другие пожертвования. И мы поклонялись Тебе не на показ, а желая обрести Твое благоволение. И потом это поклонение стало осью наших мыслей. Словом, мы станем счастливыми, если мы будем совершать свои поклонения и приносить пожертвования таким образом, и всегда будем произносящими молитвы о нахождении под защитой Всевышнего Аллаха от своих ошибок, недостатков и несправедливости. И мы станем создающими в сердцах своих потомков любовь ко Всевышнему Аллаху и к поклонениям Ему. И это будет возможно только тогда, когда эта любовь ко Всевышнему Аллаху и к Его поклонениям будет в наших сердцах. И мы будем уделять внимание выполнению своих обязанностей по отношению к людям, и оставим высокомерие, и удалим лень из своих молитв, и будем уделять особое внимание совершению тех молитв, совершение которых для нас является трудным. Если в нас присутствует лень к совершению коллективной молитвы, то мы должны обратить внимание к совершению коллективной молитвы, и это будет нашим пожертвованием. Те, кто не выполняет своих обязанностей по отношению к родителям, должны выполнять свои обязанности перед родителями. Те, которые не выполняют своих обязанностей перед своими сестрами, братьями и другими родственниками, должны стать выполняющими свои обязанности перед ними. Всевышний Аллах даровал соседям высокое положение, станьте выполняющими свои обязанности перед соседями. Пусть отношение каждого мусульманина Ахмади к своим соседям сделает их любящими Ахмадият истинный ислам. Каждый мусульманин Ахмади должен стараться достичь этого. Говоря коротко, когда мы будем совершать добрые деяния и будем совершать их должным образом, тогда мы сможем правильным образом просить у Всевышнего Аллаха: «О Аллах, прими наше покаяние и окажи нам свою милость. Мы просим у Тебя Твоей милости». Когда мы станем такими, мы должны будем стать милосердными к другим, а не только просить для себя милости Всевышнего Аллаха, не проявляя милосердия к своему окружению. Когда верующий правильным образом соединяется с мечетью, для него открываются новые двери добрых деяний. Снова и снова Всевышний Аллах проявляет к нему прощение, поэтому сегодня дарованная нам Всевышним Аллахом мечеть должна обратить наше внимание на это. Живущим здесь мусульманам Ахмади следует оживлять эту мечеть, ее должны оживлять их дети, и они должны это делать, выполняя свои обязанности в отношении мечети, не только приходить в мечеть, но и выполнять свои обязанности в отношении мечети. Дай Аллах, чтобы мы стали обретающими все благословения и милости Всевышнего Аллаха, которые связаны с мечетями. Пусть Всевышний Аллах станет принимающим наше покаяние и прощающим наши ошибки. В одном хадисе говорится, Хазрат Абу Бакр радиаллаху анху повествует, что святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Не сообщит ли мне вам о поступке, благодаря которому Всевышний Аллах стирает ваши ошибки и возвышает вас степенями?» Подвижники сказали: «Да, о посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сообщите». Святой пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: когда вам не хочется совершать омовение, очень хорошо совершайте омовение. Приходите в мечеть, даже если вы живете далеко, и, совершив молитву, ждите времени наступления следующей молитвы. Это есть рибат, это есть рибат, это есть рибат, то есть охранение границ и держать наготове лошадей. И это является джихадом для тебя. Поэтому каждый из нас должен обратить на это свое внимание, и мы должны совершать джихад против своих плохих черт характера, и нам следует стремиться к достижению этой цели. Донесение вести Всевышнего Аллаха до людей тоже является джихадом, и нам также следует обратить на это свое внимание. И мы не можем быть успешными в этом без помощи Всевышнего Аллаха.
Милость Всевышнего Аллаха даруется посредством выполнения обязанностей поклонения Ему. И охраняя свои молитвы, мы станем обретающими Его милости и станем участвующими в джихаде со своим нафсом. И джихаде донесения до людей благой вести Всевышнего Аллаха. В современном обществе человек нуждается в таком джихаде. И это тот джихад, который, защищая нас от плохих деяний общества, сделает нас всегда находящимися перед Всевышним Аллахом и сделает нас обретающими благоволение Всевышнего Аллаха. И этот джихад сделает нас и наших потомков чистыми и защищенными от всех видов мирской грязи. Поэтому обретайте пользу от этого дара, который Всевышний Аллах даровал вам. Украшайте эту мечеть, совершая поклонение Ему, для того, чтобы стать наследниками милости Всевышнего Аллаха. Дай Аллах, чтобы эта мечеть стала средством достижения этих целей, и мы стали выполняющими свои обязанности. До нас в этой провинции мусульмане построили мечеть с финансовой помощью Египта и Саудовской Аравии. В ней есть только один недостаток, который заключается в том, что в нее приходят люди, которые не уверовали в миссию Мухаммада, алейхиссалам. И этот недостаток исправляется только строительством мечетей Ахмадийской мусульманской общины. Это должно еще более обратить внимание каждого мусульманина Ахмади на то, что после строительства мечети его обязанности возросли, и он должен выполнять свои обязанности, связанные с этой мечетью. Пусть Всевышний Аллах дарует нам всем возможность выполнять эти обязанности. Сейчас, говорит Хузур, я хочу сообщить некоторые данные об этой мечети. Общая площадь мечети составляет 1350 квадратных футов. Общая сумма расходов на строительство этой мечети 1,2 миллиона евро. Община Испании пообещала пожертвовать небольшую часть этой суммы, но, вероятно, еще ничего не пожертвовала. И им следует выполнить свои обещания. И, как я уже сказал, если вы слабы в финансовом отношении, вы в первую очередь должны выполнить те обещания, которые вы сделали. Но вы также можете выполнить свои обязанности в отношении этой мечети на ниве проповедования. Согласно переданным мне данным, говорит Хузур, в одном зале мечети могут молиться 250 человек. И тех залов, которые есть в этой мечети, достаточно для членов этой общины. В ней есть также 7 офисов, 1 библиотека, книжный магазин, большая кухня, склад и техническая комната. Здание оснащено кондиционерами, есть отдельные места для омовения мужчин и женщин. Площадь дома, который был куплен вместе с участком земли под строительство мечети, также увеличена. Несколько дней назад одна газета написала о том, что самое большое место поклонения мусульман этой провинции стало реальностью. Но это самое большое место поклонения станет реальностью тогда, когда каждый из нас станет выполнять свои обязанности по отношению к ней. Одна газета написала еще одну хорошую вещь о выполнении своих обязанностей по отношению к людям, которую должен проявить каждый мусульманин Ахмади. Проповедь ислама мусульманами Ахмади направлена против каждого человека, который проливает кровь невинных людей якобы во имя Аллаха. Если сказать кратко, то в этом здании мечети есть 2 зала, предназначенные для разных целей, которые могут использовать отдельно женщины и мужчины. Дай Аллах, чтобы эта мечеть стала представляющей истинную картину ислама людям этой провинции. И каждый мусульман Ахмади, живущий здесь, должен выполнять эту обязанность. В строительстве этой мечети, как я уже сказал, говорит Хузур,
Большую часть помощи оказал Центр общины. Центр оказал также техническую помощь. Один наш очень пожилой инженер, господин Чодри Иджаз Сахиб, с большим трудом выполнил большую часть работы, и он очень внимательно рассматривал каждую вещь, что позволило уменьшить расходы. Но от этого уменьшения расходов нисколько не пострадало качество. 1-2 раза в неделю он ложится на процедуру диализа почек, поскольку у него больные почки. Но по милости Всевышнего Аллаха он работает очень усердно. Пусть Всевышний Аллах вознаградит его и дарует ему здоровье, чтобы в будущем он также мог участвовать в делах общины. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.